Такое приложение, коллекция рингтонов, связанных, да не связанных, называется Bomb Effects Ringtone. Вот оно. Активируем. У нас появляется такая заставка симпатичная. И можно выбрать No Thanks, нажмем, и можно выбрать те или иные рингтоны. Их у нас сколько здесь? 24 вроде. Посмотрим, если настройки, Volume. Так, Music, Alarm, Voice. Внизу еще что-нибудь есть? Нет? Окей, нажимаем. Пройдемся еще. Ringtone Settings, настройка рингтонов. Ну, возьмем те, которые имелись по умолчанию. Смотрим, как все это работает. Нажмем 18. Как Nokia. Еще раз. Так, тут, видите, можно построить, применить уже данный рингтон по умолчанию. Для будильника, проголосовать за рингтон, к какому-то контакту присвоить. Что у нас? Ракета. Ну, еще что посмотреть. В общем, система их понятна. На 9 нажмем. Вот и все. На 4. Это бывает такое. Пошла реклама. На 3. На 11. На 15. Он как-то был у нас. Ну, в общем, вот такое приложение поставил, посмотрел и удалил. А может, и оставил. Всем привет.